Так, маршрут составил, отели забронировал, авто арендовал. Права! Фу, международные водилки взял. А мы куда-то летим, а мы куда-то летим. Я люблю путешествовать. Ла-ла-ла-ла. Кстати, Артур, а куда мы летим? Привет, друзья! До этой страны мы мечтали добраться очень давно, потому что здесь интересно, Невероятно красиво относительно недорого. и бесподобно вкусно. Как обычно, времени у нас немного, Зато планов, как всегда, вагон. поэтому не будем терять ни минуты. С вами Артур. Олег и наш канал Backpack Travel. Добро пожаловать в Грузию. Этот выпуск будет о Грузии. И расскажем мы вам сейчас, как душа остается навеки. Этот край, покоривший нас. Много слышали мы хорошего о стране, где величие гор, красотой ни на что не похожей, будоражит души простор. Мы расскажем во всех подробностях о стране, где живет народ, что гостеприимство бескрайнее унесет от любых невзгод. Мы отведаем кухню местную, запивая домашним вином, ощутим атмосферу чудесную и уют, что царит кругом. Посмотрите сюжет внимательно и нажмите на лайк заодно. С нами будет вам познавательно, а местами даже смешно. Это край, покоривший нас. И, кстати, 30. И 35. Все верно. Друзья, как думаете, что это за цифры? Напишите в комментариях, а в конце выпуска мы дадим ответ. Только не подглядывайте. Наше путешествие началось со встречи в аэропорту от отеля. Удобная опция, особенно в ночное время. Стоимость номера в центре столицы 45 евро, включая вот такой завтрак. Цены в Грузии уже радуют. Первым делом с утра, как вы успели заметить, мы развели бардак в номере, немного прогулялись по старому городу и заставили нашего летающего коллегу поработать. В Тбилиси мы еще вернемся, но сейчас самое время арендовать авто и отправиться в незабываемое путешествие по стране. Потратив немало времени на поиски, я открыл для себя компанию City Rent Car, сразу обратил внимание на сайт с удобной навигацией и разнообразный автопарк, как минимум половина из которого это новые авто. Легко можно выбрать необходимые опции, все цены рассчитываются автоматически и нет неожиданных накруток. Как видите, при приобретении полного покрытия залог отсутствует, все как мы любим. Ловите бонус, друзья! По промокоду BACKPACK до конца 2025 года вы получаете скидку 10% на аренду авто и любые забронированные опции. В Эмиратах у нас не вышло с американским маслкаром, и мы нашли его в Грузии. Да, в City Rent Car есть и такой автомобиль. С полным покрытием и дополнительным водителем на 4 дня аренды со скидкой 10% Dodge обходится в 409 евро. Ну все, мы погнали исследовать страну. Первую остановку делаем рядом с населенным пунктом Дашбаша. И здесь нас интересует вот этот каньон.
Входной билет на мост стоит 79 лари. По сегодняшнему курсу это примерно 26,5 евро. Дорого это или дешево? Решать вам. Мы прогуляемся. Олег, стой! Ты сколько весишь? 90. Ну-ка попрыгай. Нормально, можно идти. Этот мост является относительно новой достопримечательностью страны. Был открыт в 2022 году. Его длина составляет 240 метров, а высота примерно 200 над каньоном. А еще внутри Кристалла есть такое кафе, где можно выпить кофе, наслаждаясь видом каньона. Артур, зачем ты снимаешь здесь? Красота с той стороны. Ну как тебе первые впечатления? В данный момент мне очень нравится то, что я вижу. Смотри, какие просторы. А ты знаешь, куда мы сейчас едем? Откуда? Это же ты составлял маршрут. Расскажешь? Не, скоро сам все увидишь. Судя по навигации, до крайней точки текущего дня оставалось около 100 километров. Я решил немного вздремнуть, но мой сон прервало резкое торможение и эмоциональное высказывание Артура. Эй, штурман, подъем! Смотри, какая крутотень! Готовь дрон скорее! Сделали внеплановую остановку, потому что увидели вот эту красоту. Собственно, вот причина нашей внеплановой остановки. Одно из древнейших и в то же время хорошо сохранившихся укреплений в Грузии – крепость Хертвиси. Окончательно достроенное сооружение было в 13 веке, но предполагается, что первые бастионы появились на этом самом месте аж в 4 веке до нашей эры. Вход в крепость стоит всего 10 лари, это примерно 3,5 евро. Ну а мы переходим к следующей локации. Друзья, знаете ли вы, что в Грузии есть своя маленькая Каппадокия? Смотрите внимательно, а мы пока полетаем. Входные билеты сюда стоят всего лишь 15 лари с человека. В евро это вот столько. И пусть вас не смущает дешевизна входного билета. Мы в Грузии как-никак. А этот пещерный монастырский комплекс расположен на юге страны, недалеко от границы с Турцией. Называется Вардзия. Его история начинается в 12 веке. Задумывался как крепость, способная защитить страну от врагов, и в то же время как монастырь. Строительство велось несколько десятилетий, и в результате Вардзия стала настоящим городом в скале. Здесь вырубили более 600 помещений, жилые комнаты, церкви, библиотеки, винные погреба, соединенные узкими переходами и лестницами. Тоннели и помещения вырубались в мягкой вулканической породе, известняке и туфе. Мастера использовали простые ручные инструменты, такие как железные и бронзовые зубила, молотки и кирки. В 1283 году сильное землетрясение разрушило часть комплекса, обнажив внутренние пещеры. Ну что, красиво здесь. А мы поехали дальше. И, кстати, интересное наблюдение. Спускаться легче, чем подниматься. Добрый день. Как проехать к отелю, не подскажете? Прямо и направо. Спасибо. Спасибо. На ночевку мы останавливаемся рядом с пещерным комплексом вот в этом отеле. Здесь всего 4 номера, вся территория. Вот он один, видимо, семейный, трехместный, 2 двухместных. Мы сегодня в отеле одни. Стоимость 27 евро в сутки, завтрак включен. Плюс ужин с человека 50 лари, это примерно 16,5 евро, включая шашлык, рыбу и даже вино. Вот он сам номер. Олег всю технику ставит на зарядку. На завтра готовимся. Чистенько, красиво. Ну, за 27 евро, конечно, смешно. У нас таких дешевых отелей еще не было, да? Уверен, что ужин будет тоже бесподобный. Рейтинг на букинге у отеля 9,7. Собственно, почему мы сюда и приехали. Классно. До свидания. Олег, сегодня ты пилот. Здравствуйте. Вот это что такое?
А вот это вот что такое? Давайте вытирайте. Куда пошли? Вытирайте давайте. Я люблю путешествовать. Ла-ла-ла-ла. Сегодня первая остановка в городе, название которого вы наверняка слышали. Эй, а чего это мы лайк не ставим? Для вас это секундное дело, которое нам очень поможет. Вот она, та самая водичка, которая, кстати, поднимается на поверхность естественным путем с глубины 1500 метров за счет высокого давления. Особенность боржомской воды заключается в ее вулканическом происхождении и богатом минеральном составе. Итак, исторический парк Боржоми. И у нас здесь будет экскурсовод. Здравствуйте. Здравствуйте. Михаил Иванович Постников. Очень приятно. Канал Backpack Travel. Расскажите нам что-нибудь интересное. Как прекрасно песня льется, греет солнце теплый край. Кто здесь был, опять вернется, ведь Боржоми это рай. А вот великий русский композитор Петр Ильич Чайковский, в полном смысле этого слова, он здесь слезы проливал от этой прелести и красоты. Когда он заехал в Боржомское ущелье, она его поразила. Он говорил, со всех сторон меня стали окружать горы. Я, говорит, оказался в заточении. Чувствую себя как-то неловко и рассеянно. Но, говорит, это все проходит после первой же прогулки по живописному Боржомскому ущелью. Любимое место его было этот парк минеральных вод, где вы и находитесь. Боржоми он написал моцартовскую сюиту, произведение для струнного секстета написал. Боржоми он написал «Ночевала тучка». Тучка, ребята, золотая, дай бог здоровья вам. Мало ли кто знает, но вы молодцы. И мало ли кто знает, даже никто и не знает, свой знаменитый балет «Щелкунчик» Петр Ильич Чайковский написал в Боржоми. И для своего «Щелкунчика» он использовал грузинскую народную мелодию, которая называется «Иявнана». Это колыбельная песня, когда молодые мамы грузинки своих детишек укладывают спать, поют песню «Иявнана». Из русских поэтов, писателей здесь гуляли Лев Николаевич Толстой, Антон Павлович Чехов, Максим Горький, Владимир Маяковский, Сергей Есенин, великие художники Иван Айвазовский, Василий Суриков. Не какой-то не Иван Айвазовский, ребята, это был Аванес Айвазян. А потом сюда, в этот парк, приходили гости из-за рубежа, соцстран многих, делегации всевозможные. Здесь была открыта знаменитая боржомская минеральная вода. Вот я стихами читаю: «Пей Боржоми, иногда болеть не будешь?» Никогда. Настоящий Боржоми лишь только в Боржоми. Отсюда внимательно. Боржомская минеральная вода, субтермальная, гидрокарбонатно-натриевая минеральная вода. Запомнили? Вода вулканического происхождения, которая лечит заболевания желудочно-кишечного тракта. На каждой бутылке изображен благородный кавказский олень. Не будет оленя, не берите эту воду. Подделок много появилось сейчас. Видите, это новый дизайн. Боржоми написано на английском, Боржоми на грузинском, но вы представители великого израильского народа, у вас должно быть написано и на иврите. Итальянцы просят на итальянском, французы на французском, на английском языке. Вот, смотрите, горы Кавказского хребта смотрят на оленя. И здесь Боржоми английский тоже на оленя. Это настоящий натуральный Боржоми. Без подделочки. Если присутствует олень, но этикетки расположены абы как. Боржоми английский сюда смотрит, город сюда, а рогатый олень не при делах. Вот здесь в сторонке это чистой воды подстава. Температура воды здесь 34,5 градуса, 9 здесь. Примерно 60 тысяч литров в сутки. Вот водичка постоянно течет у нас испокон веков. Но бывает, что засарывается эта скважина. Но честь и хвала нашим боржомским геологам. Прочищают, у них есть специальные такие трубы, засовывают туда, где-нибудь 100-150 метров длина этих трубок. Здесь присутствует углекислый газ. Почему врачи советуют больным пить минеральную воду прямо из скважины? Во-первых, здесь в небольшом количестве присутствует углекислый газ, это раз.
Во-вторых, она тепленькая водичка, все минералы на месте, это 2. И в-третьих, человек двигается. Я уже сказал, когда двигается, то она смывает внутри вредное. Вот эти пресловутые грязи, токсины, слизи, в желудке, в кишечнике, водичка все смывает. Михаил водил нас по парку более часа, и все это время вещал без остановки. К сожалению, мы не можем вместить все это интересное и полезное повествование в наш выпуск, но дадим вам совет. Если будете в Боржоме, берите гида, не пожалеете, тем более, что данная услуга стоит совсем недорого. Перед тем, как отправиться дальше, мы прокатились на канатной дороге и полюбовались видами Боржомского ущелья сверху. Канатная дорога была построена в 1962 году. Протяженность ее около 400 метров. И люди с удовольствием идут туда, и все Боржомское ущелье они могут увидеть, как на ладони. Подниметесь, и вот сейчас вы увидите, какая красота находится там. Кушай, крокодил! Кстати, топливо в Грузии стоит в 2 раза дешевле, чем в Израиле. Поэтому можем себе позволить ездить на такой машине так, как хотим. В итоге сегодня мы доехали до Душети. И ночевать будем вот в этом домике. Сейчас сделаю обзор. О, Олег, здорово. Привет. Вот такой вот домик. И здесь мы сейчас опять столкнемся с вопросом, кто будет спать с комфортом на большой кровати, а кто на диване. Так, какой-то из них должен раскладываться, наверное, вот этот. Судя по всему, да. Решим этот вопрос привычным для нас способом, а именно монеткой. Тебе что, орел, решку? Если там есть кувшинчик с вином, не его. Здесь есть решка, есть орел. Нет здесь кувшинчика с вином. Здесь есть герб и единичка, 1 лари. Короче, моя решка. Ну хорошо. О, кровать большая достается мне. Повезло. Ты будешь сегодня спать на диване. Ничего страшного. А ужин мы решили приготовить самостоятельно. Шашлындос, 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 мы готовим шашлындос. Мы готовим шашлындос. О, доброе утро. В Душете мы оказались не случайно. Дело в том, что дом, в котором мы ночевали, и вся территория вокруг принадлежит Георгию Маргвелашвили, 4-му президенту Грузии. Георгий Тимуразович, разрешите вам пару вопросов задать для нашего канала. Какие места в этой чудесной, красивой стране обязательно стоит посетить туристу, который едет сюда впервые? В первую очередь приветствую зрителей вашего канала. Вопрос очень сложный, потому что Грузия, она очень маленькая страна, и здесь фактически вы начинаете с Кахети, которая полупустыня, и кончаете на море, и у вас также горы, которые выше Альп. Так что очень трудно на это ответить, но я бы сказал Кахети, горный регион, и я бы сказал наши пляжи. Ну, расскажите тогда, какие стоит блюда обязательно попробовать? У нас хачапури. Хачапури это особенный такой каравай, который печется из муки и из сыра. Но представьте, вот этот хачапури у нас разнообразный по регионам. Так что, в каком регионе вы будете, так и спрашивайте местный хачапури. Вот таджарский хачапури, эмеретинский хачапури, варианты хачапури, которые есть еще вот в других регионах. Вот в моем регионе, например, это хачапури, это хлована, это такой хачапури, который делается из сыра, но там также и разные овощи. Вот уже слюнки текут, когда я об этом говорю. Скажите, у вас есть какое-то свое любимое вино? Да, киси. В Грузии нужно пить вино, нужно обязательно пить местные вина. Но я люблю сухое белое киси. Ну, спасибо, обязательно попробуем. Ну и еще один очень важный вопрос. Что категорически нельзя сделать здесь туристу? Я не знаю, я сейчас говорю с евреями или с кем.
Ну, отчасти да. Ну, отчасти да, шалом с евреями, я говорю, евреи здесь живут 26 веков. И исходя из наших отношений с национальными разными меньшинствами, с религиозными меньшинствами, мы один из самых толерантных народов. Но я думаю, что здесь нужно быть просто отзывчивым, нужно быть культурным и, плохо себя вести нигде не принято. Ну, я думаю, что это универсально во всех странах. Но вы приезжаете в одну из самых, или приехали, или тот, кто приедет в одну из самых толерантных, открытых культур, я бы сказал, и этого региона, и вообще. И дружелюбных. Это мы уже заметили, да. Спасибо большое. Утром после завтрака мы решили немного изучить окрестности, но на пешую прогулку просто не было времени. Опа! Заводи. Точно. Это руль, да? Left, right. Yeah, I know. Как лихо ты запрыгнул. Не зря бёрпи делал, да? Мы оба пару раз в жизни сидели на лошадях, и в обоих случаях это было давно, да и те прогулки напоминали то, что вы видите в данный момент. Согласитесь, особые навыки верховой езды тут не требуются. Прикольно, едем на лошадке. Да. Галопом вообще, наверное, палево скакать. С рысью уже жим-жим потихой, да? Ну. Так. Это что, галоп, кабан? Я еду на лошади галопом первый раз в жизни. Прикольно. Прикольно, реально. Я себя чувствую настоящим ковбоем. Вроде получается. Так, поднажмем. Это надо. Погнали. Разговаривать нам с лошадкой. Да тормози ты. Я тебя сделал! Это что такое? Ху-ху! Это был прикол. Каван, ты что рулил не туда? Я не рулил, она меня скакала. Чуть было дело, я чуть не упал. Лошадка молодец, не уронила меня. В общем, Олега лошадь устала и решила срезать через лес, а две другие последовали за ней. Благо все обошлось, разве что наш гид Лука получил по фейсу веткой, а с Олега слетели очки. Как видите, их удалось найти. Обратно мы шли спокойным шагом, ну почти. Давай, чуть-чуть. Чуть-чуть, давай, чуть-чуть. У-ху! Так, спокойно. Молодец, не газуй. Но на этом наши экстремальные приключения не закончились. Опа, первый пошел. Все, GoPro включено. Не садишься, не прыгаешь, все время бежим вперед. Да, понял. Пока нас не оторвет от земли. Угу. Если остановимся, это опасно. Я понял. Да, надо тягу создать, давайте. Давай. Раз, два, три, побежали. Давай. Беги.
Путешествия — это не кадры и сцены, это люди, моменты, эмоции, цены. Дорога зовет, и мы в предвкушении. Ну что же, вперед, нас ждут приключения. Мы выходим за рамки привычных карт, где карты каждый день, как бесценный дар. Города, лица, запахи, вкусы, опыт, с которым мы всегда в плюсе. Здесь нет границ, есть только пути, куда они ведут, решать тебя. Свободу можно найти в себе, все впереди, лишь нужно дойти. Мир так огромен, и каждый маршрут полон сюрпризов и ярких примет. Какой же тут вывод, какой совет? Путешествуйте, деньги вернутся, а время нет. Мы летающие кабаны! Ну как впечатление? Огонь, просто пушка. Бомба. Пушка просто. Телефон в полете что-то я не рискнул достать. Я тоже камеру сниму. Ну да. До заката приехали в регион, который обязательно должен быть в маршруте путешествия по Грузии. Расположен у подножия Кавказских гор и носит название Казбеки. Изюминкой здесь является гора, которая так и называется – Казбек. Находится на границе Грузии и России. Ее высота составляет 5054 метра. Но шансы увидеть вершину невелики, примерно 50 на 50. Вот таким Казбек предстал перед нашими друзьями всего недели ранее. А это то, что увидели мы, приехав сюда. Но надежда, как говорится, в общем, дождемся утра. Быстрый обзор нашего номера в отеле. Здорово, Олег. Привет. Так, ну у нас, как всегда, небольшая дилемма. Кто будет спать здесь, на обычной кроватке, а кто будет спать на втором этаже с шикарным видом. Нет, еще не взял. У меня в кошельке с собой кошелек. Так. Собственно, вот она, большая кровать. Кому-то она достанется из нас сегодня. Балкон такой с видом. Классно, конечно. Сейчас будем кидать монетку. На этот раз монетку кидает Олег. Ну давай, по традиции, у меня решка. Хорошо, у меня идет. Решка. Сорян. Я по-честному. На рассвете запись в таймлапсе шла без остановки, и в какой-то момент стратовулкан, последняя активность которого произошла примерно 3000 лет назад, на несколько минут прорезал облака, как маяк среди тумана, а затем снова скрылся, как нечто в сером океане мрака. И в этот момент мне в голову пришла отличная идея – попытаться взлететь над облаками. Мы находимся на высоте 2170 метров у подножия горы Казбек. Именно здесь располагается одна из самых узнаваемых достопримечательностей Грузии – Гиргетская Троицкая церковь XIV века. Далее мы отправились на поиски водопадов. Задача оказалась не из легких. Навигация привела нас на границу Грузии и России, но в наших планах было увидеть именно грузинские водопады. Мы развернулись и продолжили поиски.
Чтобы не терять время, запоминайте поворот. Мы оставили доджи на стоянке прямо возле этого здания и пошли пешком. Если будете на выдовом авто с высоким клиренсом, часть пешего маршрута получится сократить, ведь дорога сами видите какая. Вся прогулка заняла 2,5 часа, прошагали около 5 километров. Природа великолепная, хочется просто наслаждаться видами, забыв о повседневной рутине. По дороге в Тбилиси мы сделали остановку в городе, история которого измеряется тысячелетиями. Святое, по-настоящему культовое место для грузин. Территории окрестностей которого внесены в список мирового наследия ЮНЕСКО. Город называется Мцхета. Вот только мы не знали, что именно в этот день отмечается один из главных церковных и культовых праздников Грузии. Полицейские заблокировали подъезды к основным достопримечательностям. Парковку в центре мы так и не нашли, поэтому увидели гораздо меньше, чем наш летающий коллега. Мы приехали в Тбилиси, здесь заселились в тот же отель, который у нас был в первую ночь, но номер просто побольше. И балкончик. Бонус. Да, приятный маленький бонус. Такой балкон, прям в старом городе, выходит на улицу. На улице идет дождь, поэтому мы сейчас пойдем вкусно ужинать, пить, наверное, вино. Решим. Цена 51 евро за ночь. Вполне адекватно для самого центра города, для такого номера. Кстати, вы, наверное, обратили внимание, что в этом выпуске практически не было еды. Сейчас мы это исправим. Это как вкусно. А это блюдо называется пхали. Вкусно. Все вкусно. Бесподобно вкусно. Я официально записываюсь в фанаты грузинской кухни. В общем, друзья, как вы поняли, здесь вкусно абсолютно все. Проснувшись в Тбилиси, первым делом мы приехали на местный базар, который называется Дезертир базар, чтобы купить всякие деликатесы и грузинские вкусности домой. Сувениры. Да и сами будем слушать, это есть дома. Пошли искать. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. Пару слов о грузинском гостеприимстве. Сейчас дал машину, поймал прямо на дороге такси, еду назад в отель. И прикольный дядька попался по дороге, разговорились, подъезжаем к отелю, ехали около 20 минут из-за пробок. Я говорю, сколько с меня? Он говорит, нисколько. Да как нисколько, ну не может быть такого. Он говорит, ну сколько, не жалко, дай. Я даю ему 20 лари, по цене вообще не ориентируюсь на такси, даю ему 20 лари, то есть как бы я посчитал, что это, наверное, нормально. Он такой, нет, это много, половину сдачи назад дает. Привет, говорит, Израилю от меня. Приятно. Мы в историческом районе Тбилиси, который славится своими серными банями. Горячие источники с серной водой считаются полезными для здоровья. Пойдем проверим на себе. Это отдельная комната для двоих.
Горячий серный бассейн. Ой, какой запах сероводорода, да? Холодный бассейн. Здесь также есть сауна. И место для массажа. Как думаете, с чем это мороженое? Ни за что не угадаете. Ну что, друзья, 35-я страна для меня и 30-я для Олега действительно приятно удивила. Древние постройки, величественные горы, добрые, отзывчивые и гостеприимные люди, ну и, конечно, невероятная кухня. И это лишь малая часть того, что делает эту страну такой особенной. Если вы еще не были здесь, обязательно добавьте Грузию в список путешествий. А если уже знакомы с этой страной, поделитесь впечатлениями в комментариях. Нам будет интересно узнать, какие места, вкусы или моменты запомнились вам больше всего. В завершении путешествия мы насладились огнями Тбилиси, самой популярной смотровой площадки столицы, и направились в аэропорт. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away, as you fade away. Ну что, друзья, заканчивается наше как никогда активное и насыщенное путешествие по удивительной Грузии. Пора подводить итоги. Суммарно по дорогам страны мы проехали 830 километров и потратили здесь 1700 евро. Получается, что с учетом авиабилетов поездка на человека обошлась в 1100 евро. Каждый из нас мечтал попасть в эту страну очень давно, и впечатления многократно превзошли ожидания. Разве что состояние дорог местами не радует, и местная неоправданно агрессивная и опасная манера вождения. Если будете снимать здесь авто, максимум внимательности и собранности на дорогах. Ну а в остальном все просто замечательно. И по традиции заканчиваем выпуск цитатой, которая будет здесь очень к месту. Путешествие лишает тебя дара речи, а потом превращает в лучшего рассказчика. Ибн Батута. Покоривший нас.